Привет всем! Сегодня будем готовить леденцы от кашля с имбирем. Необходимые ингредиенты: 200 мл сахарного песка, 70 мл воды, 5 грамм сухого имбиря, 5 мл лимонного сока. Почему же именно имбирь считается хорошим помощником против кашля? В нем содержится вещество гингерол, которое оказывает противовоспалительное действие и снимает спазмы и отек бронхов. В кастрюльке в воде растопить сахарный песок. Добавить сухой имбирь, перемешать. После закипания леденцы нужно варить на медленном огне. Чтобы леденцы от кашля с имбирем получились, нужно соблюдать два правила. Первое. После закипания сахарную массу мешать нельзя, иначе леденцы не схватятся. Варите на медленном огне. Второе. Чтобы определить готовность леденцов, поставьте рядом с кастрюлькой чашу с холодной водой. Периодически капайте туда каплю сахарной массы. Леденцы будут готовы в том случае, если капля превратится в карамельку сразу же на поверхности воды. Кстати, не забудьте подготовить силиконовые формочки для леденцов. Их необходимо смазать растительным маслом. После того, как вы определили, что ваши леденцы готовы, добавьте 5 мл лимонного сока и сразу же снимайте с огня. Аккуратно разлейте сахарную массу по формочкам, дайте немного остыть и поставьте в холодильник до полного застывания. Леденцы от кашля с имбирем готовы. Принимайте при первых же признаках недомогания и будьте здоровы!